в диких условиях. Покажу, как вам разжечь костер. Вам нужен ножик вот такой многофункциональный. Здесь много всяких приспособностей. Ножницы, ножик, пилочка, всякая, короче, много всякой вещи. Такое, которое очень пригодится для выживания. Вот, берем сейчас ножик вот такой вот. Короче, надо делать, что надо делать. Вот, я нашел досечку чуть-чуть. И вот ветки есть. Ветки надо, чтобы были как бы сухие. Вот, берем вот так делаем. Делаем вот так. Надрезаем. Вот, надо, чтобы вот такие вот волосинки получались. Вот. Вот, когда они будут получаться, то есть это легко можно будет разжечь костер. Также, если у нас здесь березы, можно использовать бересту. Но бересту мы не будем использовать, так как береза просто может не везде оказаться. Поэтому, не знаю, кое-кто выживает в разных лесах, там, допустим, смешанный лес есть сосновые леса, разные лиственные леса. Ну, зависит от местности. Главное, вот такие вот побольше, я думаю, побольше это в конце. Нас сначала маленькие настрогать. Вот когда маленьких будет дофига, потом мы будем большие, короче, делать линии. Как раз вот огонь, как раз он будет разжигаться за счет вот этих вот тоненьких, маленьких, короче, веток, ну, этих. Так, вот мы настрогали, вот. Сейчас я буду вот там разжигать. Не, давайте я так покажу вам лучше. Нам какая-нибудь поверхность нужна. Вообще-то, зачем нам поверхность, если в лесу это везде будет? Везде снег будет и так далее. Сейчас для примера хоть подожгу. Так. Сходим за спичками. Вот они. Короче, некоторые видеоблогеры берут, вот чтобы ветром не задуло, вот они используют такие заусеницы на спичках. Сразу говорю, это бесполезно. Да, загорелось. Вот она вот так вот горит. Видите, как легко загорается все. Ну, в принципе, я не сижу. Так. Сейчас нам попробую вам показать, как разжигать костер. Так, чтобы вот не потухли, надо вот брать лучше несколько спичек, а не заусеницы на этих. С нескольких спичек вы разожгете намного все лучше, быстрее, будет продуктивнее, как бы, вот вся вещь. Так, начинаем понемногу подкидывать.